Но, к сожалению, это еще не все. Все по, по, по графику идет, по, по, по плану или нет? По, по, нет, по, по, на войне по, графика не может быть. Исключительной. Как? А Путин Она заявляет, часто ломается, что все, все по плану. Высшее звание героя Чеченской республики. Нам обычным гражданам закручивают гайки так, что скоро будем только с разрешения дышать. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про всі російські погрози, про їхні страхи, про те, як вони всіма силами намагаються переконати американців нам не допомагати та Європу у тому числі. Але в них нічого не виходить. Про все розкажу друзі по черзі. Ви ж на старті не забувайте лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви даєте поштовх. всем нашим материалам. Обязательно подписывайтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, что і и побачене, и, конечно, традиционно получите удовольствие от всего побаченого. территории Воронежской области объявлялась опасность атаки беспилотников. В Воронеже в самом тоже непосредственно в Луганске, ближайших населенных пунктах, объявлялась тревога по БПЛА. в Липецке и Липецкой области. Красный уровень опасности ППЛА, в Тамбовской и Волгоградской областях. После этого приходили сообщения о том, что в Донецке украинский беспилотник ударил пожилым зданием в микрорайоне Абакумова. Есть фотографии последствий, но не буду показывать. В общем, выбиты стекла есть некоторые повреждения в жилых постройках. Также временные ограничения на прием и выпуск воздушных судов вводились в аэропорту Тамбова. От Минобороны официальное сообщение с 8 вечера до 11 дежурные средства ПВО перехватили и уничтожили 30 украинских беспилотников, беспилотных летательных аппаратов самолетного типа, 16 из них над Белгородской областью, 11 над Курской, 2 над Ростовской и один над Воронежской. Но, к сожалению, это еще не все. После полуночи также приходили сообщения, ну, и даже незадолго до полуночи в Борисоглебске в Воронежской области объявлялась тревога в связи с угрозой, с угрозой непосредственного удара беспилотников. Также Аэропорт Волгограда закрывали временно. На территории Краснодарского края объявлялась беспилотная опасность уже после полуночи. Кроме того, из Воронежской области приходили уточнения, что силу ПВО уничтожили около 10 беспилотников на территории региона. Это данные от губернатора. По предварительной информации, разрушений и пострадавших нет. В аэропортах Нижнего Новгорода и Ставрополя также были временные ограничения. Это последнее сообщение, которых приходило по российской территории. Вот я Телеке. Серед російських пропагандистів, зетвоєнкорів, блогерів, чи навіть просто мопедів, які колись там, десь поруч із армією стояли, хочеш запитати якусь об'єктивну реальність про СВО, про досягнення, про потужну потужність і успішний успіх, вони починають дико злитися. Ви знаєте, що час від часу ми вам показуємо двох пристаркуватих блогерів, воєнних аналітиків. Час від часу до речі, там прориваються навіть правда про те, що. За увесь час повномасштабної війни росіяни змогли взяти аж одну 144-ту від українських територій, але далі сіяти зраду та паніку кожен день вони собі дозволити не можуть. Тож, коли до них дзвонять в ефір, росіяни і питають, чи все йде за планом, бо якось розростаються могильники, цвинтарі стають дедалі ширшими і довшими. Діди чомусь. Сатаніють і кажуть, що ніхто нічого не розуміє у війні, і питання такі ставити неправильно. До речі, і дійсно ніхто нічого не знає і не розуміється у війні, а Путін перший. Бо як йому здається, що за ціною ми не постаїмо, і це тільки тому, що він помре задовго до того, коли справді росіяни почнуть сплачувати справжню ціну за повномасштабне вторгнення до України. Краснодар. Краснодар. Здравствуйте, товарищи. Здравствуйте. Вот. Здравствуй, вот вчера товарищ. был на кладбище, да-да-да, был вчера на кладбище, поминал родителей, и там очень много свежих могил погибших СВО. Вопрос. У нас до сих пор, как заявляет царь, все идет в строго соответствии с планом, и потери санитарные или уже глобальные. А очень много флагов и ВДВ. Мы я это знаем. А триколоров. я вам еще раз говорю. Либо вы попытаетесь сначала понять, о чем будете спрашивать, а потом спрашиваете. Или не звоните. Ну все, все, не... все по графику идет, по, по, по плану, или нет? По, по, нет, по, по, на по, войне по, графика не может быть исключительно. Как? А Путин да, ну, заявляет, ломается. что все, все по плану. Если вы Путин так заявляет... любите слово «план», то я вынужден вам напомнить цитату из Георгия Сатиновича Жукова. «Война план покажет». Так Путин же заявляет все в соответствии с графиком. Да. Дорогой мой человек, на каждом На операции есть свой план, свои задачи и так далее. Но на всю специальную операцию такого плана нет. У нас две цели объявлены и все. Мы идем с помощью отдельных вы операций. Вы, вот Путину, да? Вот был план взять Авдеевку. С Рамзан Кадыровым стало все страшно. На жаль, ще поки він не відкинувся, але тим не менше. В нього днями було день народження. І от коли місцеві чеченські чиновники кинулися думати, щоб такого подарувати Рамзану Кадирову, в якого є вже абсолютно все, і всі існуючі нагороди, всі, тотально всі, то нічого кращого вони не придумали, аніж те, щоб по-другому колу, певно, обнулити перші нагороди і видати знову. Одним словом, Рамзан Діндон Кадиров, який зрадив своє власне плем'я, свою власну країну, своїх пращурів і тепер дуже комфортно живе при правлінні Путіна, який вбивав інших чеченців, отримав знов медаль «Золота зірка Героя Чеченської Республіки. Мене таке враження, що він вже реально посмертно готується це все собою забирати. Рамзану Кадирову, коли все це вручали, то казали, що звісно. Це за видатні заслуги перед державою, беззавітне служення народу, особисту мужність. Мені одразу пригадуються ті картини, як в Маріуполі Кадирівці стріляли по кущам і розбитим будинкам. А ще мені пригадується, як син Рамзана Кадирова, Адам Кадиров, лупцював хлопця, якого тримали два інших чеченці. Це і є та сама мужність, це і є та сама відвага, і те саме служіння батьківщини. Цікаво. А коли він помре, його тіло так само зашифрують і таємно поховають, як Маргарит Сіманян ховала Тіграна Кіасаяна, бо ж цих героїв чомусь поголовно ніхто ніде не любить, і всі бояться осквернення могил. беззавітне служення народу. личное мужество, многолетнюю самоотверженную государственную и общественную деятельность, направленную на процветание и повышение социально-экономического потенциала Чеченской Республики, присваивается высшее звание Героя Чеченской Республики с вручением медалей «Золотая звезда» Кадырову Рамзану Ахматовичу. Главе Чеченской республики. И что-то россияне дико приуныли. Вон тикток-эксперты Нам розповідають про те, що їх бісить, бісить, що виявляється простим громадянам, закручують гайки, і що скоро навіть з дозволу будуть дихати. Нам, звичайним громадянам, закручують гайки так, що скоро будемо тільки з розрішення дихати. Оця людинка, він точно дивиться мої випуски, тому що він дослівно цитує те, що я кажу вже довгі місяці. Тільки я ще пропонувала в баночки закачувати. Просто кисень і роздавати росіянам, але тільки лояльним, ті, які як зайчики виконують все, що сказано із Кремля. Я дико перепрошую, а ви тільки зараз помітили, що ціни підвищуються абсолютно на все, що немає такої сфери, де б тарифи і оплата не виросла. Тільки не зарплати і пенсії, ні. А те, що навпаки, ви маєте віддавати, що в Москві, в принципі, чи там у великих багатих містах. В принципі, окремо важко вижити, тому що комунальні платіжки космос, продукти супер дорогі і о диво! У всього цього є свої пояснення: ціни ростуть не просто так, все це наслідки війни. Але ж коли повномасштабна війна розпочиналася, коли ми всіх закликали вийти на вулиці, спинити війну, звернутися до Путіна, ви всі були маленькими людьми. Ви були в політики, і не все було так однозначно. То жиріть тепер. Ми із задоволенням подивимось, як ви будете пухнути, наприклад, з голоду. Нам повишають ціни абсолютно на все. Немає такої сфери, де би ціни не виросли. Везде цены улетели в космос, ЖКХ улетело в космос, цены на продукты питания улетели в космос. Только вот качество продуктов питания не улучшается, потому что некоторые производители, я бы даже сказал многие, вынуждены экономить, то есть закупать какое-то другое сырье, которое будет менее качественное. Объем упаковок становится меньше. Вы зайдите в магазин, уже сахар начали паковать в 0,5 килограмм. Раньше такого не было. Эти какие-то напитки, молоко, кефиры 0,9, 0,8. Цены на ЖКХ улетели в космос. Вода, которая течет из кранов, ее пить нельзя. Фильтры, они не справляются. Вот мы, допустим, чтобы попить чай и приготовить, покушать, мы вынуждены воду покупать. Да, мы покупаем воду, чтобы элементарно э, э, это не засохнуть, с жажды не умереть. А вода стоит каких-то денег. Я сейчас говорю про воду, которая течет из-под крана. Она не дешевая. Такое ощущение, что у нас э, какая-то Сахара, где с водой огромные проблемы. Какая-нибудь Африка, где вода ⁇ это какое-то счастье. Чтобы построить дом. Цены выросли так на строительные материалы, как будто мы все э, миллионеры. А вы видели, сколько такси стоит? 5 минут поездки 500-600 рублей, 700, а иногда больше. Я сейчас не говорю про Москву, города-миллионники. Про обычные небольшие города, где 300-400 тысяч населения. Там просто цены какие-то. Ну вот в нашем городе, допустим, 600, 700 рублей. А цены на газ вы видели? Такое ощущение, как будто мы этот газ закупаем в других странах. Как будто у нас его нет. Только знаете, в чем прикол? Нам каждый раз по телеку... Буду говорить, как есть. Причем в наглую. Что, а вот посмотрите в Европе, как все плохо. Да мне... Эту Европу поймите. Я живу не там. Я живу в России. Мне важно, что здесь. И как здесь это происходит. И какие здесь цены пять лет кричите, что Европа, Америка загибается. Только, что я этого не вижу. Хотя этим странам я ни в коем случае не желаю что-то плохое. Зарплата-то у начальников растет, у депутатов. Поэтому среднее вырастает. А у обычных работяг? Да чтобы человек заработал больше, он должен на работе проводить 24 на 7, условно говоря. Ну, по крайней мере, работать с одним выходным. Тогда, да, он будет что-то получать. Но так долго продолжаться не может. Рано или поздно организм человеку скажет, ты Поэтому давай-ка я тебе подкину проблем, чтобы ты бегал, потом лечился. И те деньги, которые ты заработал, если ты их заработал, потратишь все на лечение. Особенно меня удивило, вот это, типа в Европе, там, Volkswagen, Porsche, типа, загибаются, президент сказал. А что у нас, АвтоВАЗ не загибается? Ради него даже вот такие пошли навели. Просто какие-то космические деньги. За эти деньги можно вторую машину было купить. Только вот АвтоВАЗ переходит на четырехдневку, Лиаз, потом ЛИМАС. Короче, весь отечественный Автопром это уходит на четырехдневку. И об этом были новости в официальных СМИ. Можете тоже перепроверить информацию. Паз, вроде бы, пазики наши, как говорится, народные. И я когда читаю новости, вот. Вот кричат, вот в Европе, вот в Америке все плохо, вот там цены растут, у людей денег нету. А у нас что есть деньги? Вот скажите мне, пожалуйста. Ну вот объясните мне, у нас есть деньги, вы посмотрите процентные ставки в Европе на, по ипотеке. В Японии посмотрите 1%. Ну или, допустим, посмотрите в США процентные ставки по кредитам ипотеке. И сравните, блин, с нашими ставками, ребят. Мы самая богатая страна в мире. Объясните мне, пожалуйста, какого какого у нас 20% годовых. Автокредит взять 30% годовых, ну 30-28%. Останнім часом мы помітили тенденцию, что в России нарешті начали показывать. Обмін полоненими раніше це було ровно два рядки, просто сухе повідомлення, що відбувся черговий обмін між Україною та Російською Федерацією. А останні два-три обміни вони прям показують, прям намагаються косплети все те, що відбувається в Україні, коли повертаються наші захисники. Тільки ми повертаємо своїх героїв, а в Росії вони повертають своє лайно. І отут, коли військовополонені починають дзвонити своїм рідним. І не взлітає, і не виходить. І кожен раз якийсь просто анекдот. Тут нам підказав цю історію один із тікток-експертів, який подивився, як повернений, обійняний російський воєнний злочинець дзвонить додому. Щастя, радості там немає. Там ніхто навіть елементарно не питає, як він себе почуває, що із ним, чи все гаразд. Просто солдатику близькі говорять про те, що ой, ти знаєш, дом у нас нет, ми в санаторію кацілі. Произошел обмен наших солдат с плена с украинского. Ну и в общем, одному нашему солдату дают телефон. Ну, в автобусе, чтобы он позвонил родным близким, сказал, что, он, а, что произошел обмен, что он возвращается домой, что с ним все хорошо и так далее. В общем, он звонит домой. Берут трубку родные. И они не спросили у него, как дела, да что там у него да, он стал им говорить, что все, произошел обмен, я возвращаюсь домой, со мной все хорошо, я живой. А ему с той стороны, знаете, что говорят? Мы же, говорит, в Крым, говорит, уезжаем, говорит, в санаторий. Ты, говорит, сейчас, говорит, приедешь, говорит, нас-то, говорит, не будет, говорит, вот в чем проблема-то, как, что там, ну, как быть-то, Понимаете, они не поинтересовались, как у него здоровье, как у него дела и так далее. Он провел в плену 17 месяцев. Я розумію, напевно, ті українські родини вони не застигають на одному місці. Життя продовжується, боротьба продовжується. Але в цілому вони нічого не питають. Їм не цікаво. Ти ж був в полоні, це ж окранацисти, це ж бандерівці. Вони ж певно ногу з'їли, бедро вирізали, скільки крові попили. Ні, їм не цікаво, і в цьому і суть, і трагедія всього, що відбувається, ні, не з ними. На них плювати, що відбувається і з нами. Сподіватися, що ми колись зможемо достукатися до росіян і спинити цю війну абсолютно марно. Им своих не шкода. Я вот таким людям хочу сказать, вам че а, дороже Крым, санатории, другие страны дороже родного человека что ли? Россияне с вами что происходит? Вы что совсем с ума сошли? Я не говорю за всех, не все такие. Но получается большую часть у нас именно такие россияне. одни ждут выплат на... Когда им а, выплатят деньги за погибшего мужа. Понимаете? Когда получают эти деньги, я знаю это, они нанимают себе... У жены погиб муж, она получила выплаты, и потом она начинает этими деньгами разбрасываться и нанимает стриптизеров себе. Чтобы из города приехали стриптизеры за 50 тысяч, потанцевали перед ней. Муж в могиле лежит, другие айфоны себе покупают ходят с этими Вы что, я... совсем что, россияне? Вам что, как говорится, вот эти деньги дороже жизни ваших родных и близких? Да я бы чихать хотел на... и на Крым. Не на санаторий там какой-нибудь, и на другую страну, если бы, допустим, у меня какой-то близкий, да, родной человек был бы в плену, и потом бы произошел обмен, и он бы позвонил и сказал мне, я возвращаюсь. Я бы, ну не знаю, я попросил бы людей как-то, да, там, чтобы я приехал именно туда, где, куда его привезу, чтобы обнять, поцеловать его, сказать, что слава богу, что ты живой, что все с тобой хорошо, на что ты вернулся. Вы нет, мы же уезжаем в Крым. Ты приедешь, нас не будет. Вы чинитесь, люди, россияне, проснитесь. Вы что творите-то? И на тему, друзья, мы Я ж під завершення закликаю вас. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбаново Лайф. Коментуйте почути і побачене, і звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду YouTube-каналу Курбанова Лайф. Ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!